в нашей области фальсифицированных лекарственных средств за результатами лабораторно за результатами сдейственных проверок э, фахивцам Державной службы с лекарственных средств э, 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 не было выявлено да это скандал в аптеке если на если фарм найдет у меня в аптеке фальсификат то это ну как бы Приличные аптеки со мной здороваться не будут. А вот. чи залишитесь а, вы працювати, якщо у вас будет знайдено с... фальсификат? Скорее всего нет. Потому что, во-первых, будут окончательно испорчены отношения с фарминспекцией. Это однозначно. Постольку, поскольку. Но это вопиющий случай. Репутация фарм-бизнеса, бизнес-то, в общем-то, довольно интеллигентный, как бы, и здесь репутация играет большую роль. И если ты ее потеряешь, если ты ее потеряешь, если ты испортишь отношения с контролирующими органами из-за какой-то своей жадности, а по сути говоря, из-за глупости, что одно и то же. Вот, то мне кажется, здесь овчинка выделки не стоит. И владелец бизнеса и за в аптекой 10 раз подумают перед тем, как пойти на такую аферу. И, насколько я знаю, никто никогда на это не пойдет. Это чересчур опасно.